Народ, всем привет! Тут такая у меня маленькая проблемка возникла. То есть ездил, что-то начал постукивать, короче, на мелких кочках. Вот, поехал я. Сначала сам посмотрел, потом поехал на диагностику к ребятам на трясучку. Посмотрели, ничего не нашли, короче. То есть все нормально. Но опять же, стук этот есть, появляется. Я еще раз сам посмотрел все. Вот. Никаких причин не нашел. Все в нормальном состоянии. И тут случайно вспомнил, думаю, дай-ка посмотрю суппорта. Оказалось, ребят, гремит левый суппорт. Сейчас я вам покажу даже, как это. Ты вот за него берешься. Наверное, слышно, он стучит. То есть правый стоит мертво, а этот постукивает. Вот. Купил я новые направляющие. Сейчас будем пробовать менять. Друзья, разобрал я все. Вот беру за направляющую. Она стучит. То есть там уже походу выработка. Провод смазки побольше забить. Не знаю, сейчас попробую поставить новые. Посмотрим, как будет. Я вот новые направляющие. Взял только не родные, взял от Toyota Camry направляйки. Они вот с такой вот втулкой на конце. Будем пробовать поставить их. Они по длине одинаковые. Вот. Может, что-нибудь даст. Сейчас заложим побольше смазки и попробуем. Посмотрим, что будет. Осталась вот такая у меня смазка МС 1630. Смазка для направляющих суппорта. Клиенту делал, тоже ремонтировал тормоза. Он взял 4 пакетика. Никто ему не подсказал, что одного пакетика хватает на всю тормозную систему. Сейчас попробуем забить ее, поставить новые. И посмотрим, будет ли эффект. Собрал я все, поставил новые направляйки. Сейчас вроде нормально. Не болтается, не гремит. Посмотрим, как дальше будет. Поможет это или нет. Сейчас вроде все. Так что возьмите на заметку кому-нибудь. Вот номера направляек от Camry. АС 6741. Стоят они недорого. Вот. Может то, что на них вот эти резиновые втулочки на конце. Не знаю. Ну, по крайней мере, на данный момент сейчас суппорт стоит жестко. Ну, поедем посмотрим. Ну, а на этом все, ребят. Всем пока, удачи.